Важный документ. Вау! Вот, здесь у меня 2 ручки какие-то. Оля, у тебя здесь 2 ручки? У меня одна. А у меня 2. Ой, пошли. Пошли. Туалет. О, смотри. Пошли. Давай. О, отойди, я мою. Давай мыть раковину. Давай. Так, все. Ой, какая уже тут пена. Настя, зачем ты руки? Нам сначала раковину все отмыть. Чтобы никто ничего не заметил, что мы здесь делаем. А то Валентина Васильевна знает то, что мы тут. Угу. Сейчас придет и увидит, что мы здесь делаем. Воду там выключена. Так. Ой, наоборот. Ты совсем не рад. Все, пошли. Ты что закрыли? Все, пошли. Я на экране, и ты ловишь мой заряд. А мой контент как будто сладкий лимонад. И если я онлайн, ты заметно рад. Я знаю. Все, хватит. Я пошла вешать обратно. Ты тоже. Как это обратно? О, все. Все. Пошли туда. Пошли. Здесь просто какой-то столик. Здесь надо подготавливаться. Она двигается. Серьезно. Скоро тут мультики будут показывать. Кстати, Настя, мы эту коробку даже что-то не заметили. Да, что это такое? Как что ли? Да, ну она открыта. Там здесь она вот гвоздиком. Еще тут крыло. Один. А что, есть второй? А что это? Чтобы держаться. Вот так это таскать. Да. Пошли дальше. Пошли. Давай.
там стучится. Оля, пошли, пошли. Я здесь что-то слышал. Да нет, никого нету. Пойду. Я на экране, и ты ловишь мой заряд. А мой контент как будто сладкий лимонад. И если я онлайн, ты заметна